Это робот-пылесос Hobot Legi D8. Несмотря на то, что у нас уже был полноценный обзор, еще раз на всякий случай скажу, что D8 это логичное продолжение линейки Legi. В нем совместили лучшие наработки индустрии, отточив все технологии до совершенства. А это его зарядная станция. Именно тут робот-пылесос проводит все свободное от работы время, пополняя запас батареи. Ну и на этом ее полномочия, как ни странно, заканчиваются. А что вы, собственно, хотели от зарядной станции? Ну, на самом деле много чего. Хотелось бы, чтобы она сама заправляла робота водой, сама стирала, подключалась по Wi-Fi, ну, допустим, к приложению на телефоне, присылала разные оповещения, ну и вообще ухаживала за пылесосом вместо меня. Думаете, я многого прошу? А что если я скажу, что это уже возможно и что все перечисленное это лишь часть функционала? Не верите? Ладно. Сегодня посмотрим на автоматическую станцию очистки Hobot Legi Lulu для робота-пылесоса Hobot Legi D8 соответственно. Итак, в комплект Lulu входит сам корпус станции со съемным пандусом, 2 3-литровых контейнера, адаптер питания и полная инструкция на русском языке. А вот это специальный тестер, который показывает количество примесей в воде, которую вы будете заливать внутрь контейнера. Но о нем немножко позже. Что по дизайну? Стильный минималистичный корпус док-станции в бело-черных тонах дополнит любой интерьер. Нет каких-то выбивающихся деталей, и в случае с умной техникой, задача которой самостоятельно убирать ваш дом, это только плюс. Размер станции с платформой 486 мм в длину, 410 в ширину и 390 в высоту. Сзади Legi D8 есть специальное отверстие, через него заливается вода внутрь встроенного бака. Оно стыкуется с форсункой на док-станции. Попадая на платформу, пылесос наезжает на зарядные контакты, так же как и на стандартной док-станции. Вообще, теперь она нам не понадобится. А вот это модуль стирки салфеток. Его можно открыть, чтобы извлечь силиконовые щетки, ну, например, если их нужно будет протереть или через какое-то очень продолжительное время заменить. Вода подается через отверстие посередине и в процессе чистки сливается в лоток снизу. Позже она отправится в контейнер для грязной воды. То есть, несмотря на движение модуля, все, что находится под ним, остается сухим и, что более важно, чистым. Как это происходит на практике, посмотрим уже в тестах, а пока подготовим емкости и сам пылесос. Откройте крышку сверху. Инженеры оставили шпаргалку, по которой быстро можно понять принципы взаимодействия с Lulu. Кстати, это очень удобно, потому что в случае чего не нужно каждый раз бегать за бумажной инструкцией. Баки подписаны и помечены цветами, чтобы владелец точно ничего не перепутал. Слева грязная вода, справа чистая. И знаете, пора туда чего-нибудь долить, подумаете вы, и не совсем будете правы. Дело в том, что тот самый TDS-тестер, о котором я говорил в начале видео, находится тут не просто так. Проверим на обычной водопроводной воде без фильтров и осмоса. Погружаем тестер в воду и видим 757 ppm. Совсем не годится. По инструкции число на табло должно быть в диапазоне между 5 и 300 ppm. Ниже 5 опускаться не стоит из-за особенностей датчика, который ее просто не определит. Это грозит переливами и другими неловкостями. И кстати, если думаете, что кипяченая вода из-под крана это хорошая идея, спешу огорчить. Проще всего взять обычную бутилированную воду, которая и стоит недорого, и хватит ее надолго. На одну промывку салфетки уходит порядка 300 мл воды, то есть станция помоет салфетку около 15 раз. Ну и переходим непосредственно к функционалу, но прежде советуем скачать мобильное приложение. Телефон подойдет любой, хоть на Android, хоть на iOS. Если докупали док-станцию отдельно от пылесоса, новую программу качать не придется. В главном меню появится отдельная вкладка Lulu. При нажатии всплывает окно, внутри которого две кнопки: начать стирку или запустить сушку. Хотите большего, жмите на 3 горизонтальные полоски сверху, выбрав подходящий пункт. Тут есть возможность включить или отключить автоматическую стирку салфеток или сушку теплым воздухом. Ниже будет таймер продолжительности сушки, можете поставить до 4 часов. Но думаю, больше всего заинтересует последний блок: настройка периодичности чистки салфеток. Есть 3 варианта: однократно после полной уборки, по времени, тут вы можете сами выбрать свое значение, и покомнатно. Последний пункт хоть и подразумевает больший расход воды, но при этом наиболее эффективен. То есть каждый раз, когда робот полностью вымоет комнату, а я напоминаю, что карта квартиры в приложении тоже есть, он самостоятельно будет возвращаться на базу для чистки салфетки. Для начала уберемся во всей квартире.
Вот внешний вид салфетки после уборки. Отправляем робот-пылесос на док-станцию, чтобы ее помыть. Теперь можно нажать на кнопку на корпусе, чтобы робот-пылесос сам выехал к нам. Соседняя кнопка, к слову, запускает очистку. Как видите, салфетка стала намного чище. Стирать ее самостоятельно действительно нет необходимости. Вот так салфетка выглядит, скажем так, после ручной доработки. Вода чистая, а значит Лулу справилась со своей задачей. Ну и учитывайте, что мы проводили стресс-тест. В обычных условиях салфетка вычищается чуть ли не идеально. Сама станция не испачкалась, пришлось только слегка протереть щетки. Делать это после каждой уборки не обязательно. Просто заглядывайте, например, когда придет время менять воду. Но учтите, что сам лоток не снимается. Салфетка сушится примерно 3 часа, и за счет этого нет неприятного запаха. Ну что, пора озвучить вывод. В целом автоматическая станция очистки Хобот Лиги Лулу порадовала. Это удобное решение, которое упрощает обслуживание робота-пылесоса Лиги D8. Стильный дизайн станции, как и самого пылесоса, органично впишется в любой интерьер. Удобное мобильное приложение позволяет полностью контролировать работу Лулу и настраивать график очистки салфетки. Сам процесс стирки и сушки салфетки полностью автоматизирован, при этом салфетка отлично очищается от загрязнений и не оставляет неприятных запахов. Не стоит беспокоиться о частой замене воды и ручной чистки станции, при этом вода в пылесосе тоже заливается самостоятельно, поэтому если не хотите заморачиваться с уходом, вам это точно пригодится. Лулу кардинально меняет подход к обслуживанию робота-пылесоса, теперь вся грязная работа выполняется автоматически, а владельцу остается лишь следить за уровнем воды в баках и время от времени протирать лоток. Если вы ищете по-настоящему умное решение для беспроводной и комфортной уборки дома, Хобот Лиги D8 в паре со станцией Лулу станут отличным выбором. А на этом сегодня все. Напоминаю о подписке, чтобы не пропустить следующие обзоры, ну и от лайка, разумеется, не откажемся. Так что до встречи в следующих видео.